Всем привет! В сегодняшнем выпуске моего канала мы будем готовить картофельные блины с куриным фаршем. Итак, давайте приступим. Итак, сегодня мы с вами готовили картофельные блины с куриным фаршем. Вы видели, какие они у нас получились. Очень вкусные. В процессе жарки я пришел к выводу, что можно делать не большие сами блины, а маленькие в виде оладушек. Мне кажется, все-таки так будет более удобно, более лучше. Но вообще, кто как захочет. Для кого-то приемлемо большие блины, для кого-то маленькие оладушки. Так что делайте по своему усмотрению. Готовится легко и просто. Вы видели, как оно делается. Затраты минимальные. Так что попробуйте сделать, и вы не пожалеете. Кому понравился мой видеорецепт, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Впереди нас ждет еще очень много интересного. До скорых встреч!